Всем привет! И снова ремонт мотора. На этот раз заехала машина легендарный японец Toyota RAV4 2 литра 1AZFE. На оборотах 2200 появляется стук. До этого была поменена цепь, распредвал был поменен, но стук не ушел. И приняли решение, что все-таки это шатун, и слышны явные стуки его. Буду разбирать, смотреть, чинить, а вы смотреть и сопереживать. Сейчас я покажу, как этот стук проявляется. Именно на холостых не слышно, а на 2200 оборотов то его слышно. Слушаем. Вот такие звуки издает двигатель на оборотах 2200. Сейчас вскроем и посмотрим. Но мое предположение, что это вкладыш застучал. Ну, вот такое состояние двигателя на пробеге 228 тысяч. Ну вот немножко под капотом разобрал, чуть-чуть. Сейчас буду разбирать и смотреть причину стука. Ну что, вот он, виновник торжества. Сейчас до конца разберу и посмотрим последствия. Ну вот и разобрал. Вот такое состояние вкладышей. Вот коленвал. Шлифовка, я думаю, уйдет все это. Вот на пробеге 228 тысяч такое состояние двигателя. Вот такие планки изношены, цепи. Все под замену. Все поедет в мойку, отмоется, все будет чистенько. И будем собирать. Одна секунда, и все помыто. В общем, пришли детали с мойки. Все отмылось шикарно. Кокс ушел. Единственное, по колено отдали на проверку и обнаружили трещину на шейке. Вот она видно вдоль шейки, вернее поперек. Так что это колено в помойку, не ремонтно пригодно. Купил на разборке за 10 тысяч рублей. Бэушное, состояние отличное. Новая цепочка, новые кольца поршневые, оригинальные, болты, головки блока, сальник, массосъемные колпачки, впуск-выпуск. Насос тоже бэушное, состояние очень хорошее, то есть пробег минимальный и не по России.
Так что пришло время собирать. Ну вот, сейчас двигатель собрал. Установил новую цепочку, новые планки. Осталось немного, и можно будет вставлять на место. Вот и двигатель готов. Сейчас будем вставлять обратно. Двигатель установил на место. Подключил проводку. Навесное оборудование. Вроде ничего не пропустил. Залил масло. Сейчас будем запускать. Работает четко. Ну все, машина готова. Можно отдавать. До новых встреч. Пока.